Всем привет, ребят! Сегодня расскажу, как вывести треуга. И расскажу, как вывести чехарду. Он обитает на огненном убежище янтаря, как видите. Вот. Это четырехэлементный монстр огненный. И расскажу, как его вывести. Первый способ — это зелынка плюс лавотека. Вот. Это будет треуг. Еще есть два способа, которых я нашел. Но я выводил этим способом, который сейчас точку свела. Второй способ — это лек-птица и репетила. Вот. И третий способ — это у нас Дэнди-птица и стегобака. Его вывести легко. И не так легко, как кажется. Ну, у меня он вывелся, но с какой? С 5-й попытки, вот. И сейчас расскажу про все его радости. Первая радость — это башня Бабы-Яги. Вторая радость — это вот этот развивающий флаг. Вот. А какая третья? Третьей у нас нет. Ну вот, еще есть радость у него вот янтарное нечто и стегобака. И получается 100% уже радость. Поэтому так. Это уже секретная радость, можно сказать. Вот. И переходим к острову Огненного Оазиса. На Огненном Оазисе я покажу вам, как вывести чехарду. Мне поют они. Пусть поет немножко. Вот. Так, расскажу, как вывести чехарду. Вот и она стоит там. Ну, кто увидел, тот увидел. Вот. На самом деле, ее тоже не сложно вывести. Но кажется, что сложнее, чем треуга. Но это из-за везения огромного. Только. Так. Чехарда, вот. Она вот тоже на остров Янтаря и на Огненном Оазисе только. Вот четырехэлементный монстр огненный. Вот. Первый способ — это лек-птица и винкер. Этим первым способом я и вывел его. Ну, конечно, не с первой попытки, потому что тоже сложно. Но уже с 6-й. Поэтому я думаю, что сложнее, но хотя одинаково. Второй способ — это шестибель и поляризатор. Вот. И какие еще способы есть у нас? Пингван и кто у нас? Пингван и шнобель. Не пингван и шнобель. Пингваны цвета. Ой, какой цвета? Пингваны фангер. Ой, боже мой. Пингваны фангер. Вот. Так. Вот. Сейчас расскажу про все радости. Ну, не про все, ну, может, про все, короче. Так, вот. Первая радость — это труба. Ну, как труба, только труба. Вот. Вторая — это огненный куст. А вот третья — это уже монстр. Это Савеникс. И сейчас посмотрю, какая еще у него радость. Ну, это, конечно, вот этот предмет. Короче, какая-то ванная. Но тогда, если у вас доступно будет эта ванна на 6-м уровне, или денег будет хватать на нее, конечно, на 26-м уровне, то вы можете на 100% чехарду нас развеселить. Вот. Но, как это эксклюзивное видео, я вам покажу, как еще вывести одного монстра. Это у нас вот этот винкер. Вот. И он трехэлементный уже. Вот все его радости, но это не все, конечно. Есть растущее дерево еще, секретная радость есть. Вот. А так-то тоже огненный на Огненном Оазисе, он вот есть. Вот.
И как его вывести? Главный вопрос. Его вывести можно как поляризатор и шнобель. Вот. Ну, на этом видео подходит к концу. Всем пока.